Мне кажется, и счет говорит о самой игре и наше подавляющее преимущество, поэтому сильно игру комментировать я не считаю, что есть необходимость. Ребята молодцы вышли, одержали победу, и самое главное обошлось без травмы, без карточек. В свете всех событий, которые происходят, и всех слухов, которые сопровождают команду Сумы настраивать ну действительно сложно просто очень большая разница и в состоянии и в мастерстве я не думаю что настрой касался именно ну, именно вот этого аспекта понятно что мы сильнее мы должны были побеждать независимо от настроя А то что касается Кулеша он просто действительно очень хорошо ориентируется в штрафной он может быть не так как того хочется там болельщикам участвует в розыгрыше или касается много мяча за штрафной, но он очень опасен в штрафной, он очень хорошо ориентируется на добивании в прострелах и хорошее качество, ну хорошее касание у него может забить первым же касанием, вот это вот важно, то что не хватает может быть другим нападающим, поэтому он сегодня, до тех пор, пока была ну, еще довольно вязкая игра, и противник оборонялся, пока свежий был, он все равно нашел момент забить. И первый мяч так, довольно сложный, и второй мяч он тоже оказался там. Поэтому это у него, я так понимаю, прирожденный. Ну, не думаю, что такая игра дает какую-то пищу для размышлений, если мы говорим о какой-то тактической или технической составляющей. Мы, ну, мы понимаем э, противники совершенно несопоставимого уровня – сегодняшняя и шахтер. поэтому наша задача была дать возможность тому же Алексею Чичикову после повреждения набрать форму, дать возможность некоторым ребятам сохранить тонус, некоторым, наоборот, отдохнуть. Вот, а никакой бы связи я бы не проводил между этой игрой и той игрой, которая будет в среду. Кравченко точно нет. Если Назаренко может даже восстановиться, то, скорее всего, мы не будем им рисковать, потому что на кону у нас гораздо больше стоит, чем финал. Май очень тяжелый месяц для нас, и тоже Назаренко темпы восстановления идут очень хорошо, восстановление само проходит очень хорошо, но рисковать мы им точно не будем, нам нужно в мае, чтобы все были здоровы у нас. Мы не знаем, как будут конкуренты играть между собой, очень много очных противостояний. И тот же основной преследователь Колос будет играть и с нами, и с Волынью, и с Металлистом совершенно ближайшие игры между собой, поэтому говорить о каких-то прогнозах или о планировании не стоит. Нам нужно отталкиваться от своей игры, нужно отталкиваться от своего состояния, мы должны быть сильнее конкурентов. Именно в игровом плане, если мы сохраним это преимущество, то я думаю, мы должны попасть в премьер-лигу. Я еще ожидаю большое количество борьбы и очень напряженную концовку. Я буду очень рад, если все будет по-другому, если мне передастся ваша уверенность. Мне кажется, все это слишком преждевременно. Еще 7 туров. И дарить нам место в УПЛ никто не будет. На сон не влияет, потому что такие, ради таких игр мы в принципе и живем, и, и игроки, и тренерский штаб, э, понятно, эта игра она не будет выбиваться из общего ряда, потому что действующий чемпион, действующий обладатель кубка, лучшая команда э, Украины, поэтому нам будет э, очень приятно представить наш город против ну, в полуфинале это тоже достижение для нашей команды поэтому на сон пока не влияет я думаю что дальше я буду ну, тоже спать нормально потому что это все-таки такое приятное возбуждение это не мандраж и ну, откровенно говоря нам терять нечего а терять есть что шахтеру в нашей ситуации мы можем только приобрести